Здравствуйте, уважаемые телезрители! А в наших передачах мы неоднократно поднимали вопрос о здоровье наших граждан. И сегодня речь пойдет об опорно-двигательном аппарате человека, о причинах заболеваний, связанных с опорно-двигательным аппаратом и методах исследований наиболее современных, нам рассказал врач-ортопед-травматолог, руководитель клиники здоровья Игорь Владимирович Розенберг. Игорь Владимирович, расскажите, пожалуйста, нашим телезрителям, какие наиболее частые проблемы возникают с опорно-двигательным аппаратом и с какими заболеваниями непосредственно к вам в клинику обращаются наши желтоводцы. И, конечно же, какие методы современного обследования вы предлагаете? На сегодняшний день действительно масса пациентов страдает заболеваниями опорно-двигательного аппарата. Основные из этих заболеваний – это деформирующий артроз крупных суставов, таких как коленные, тазобедренные и остеохондроз. Связано это в основном с проблемой демографических показателей, то есть старение населения. Много пациентов, много жителей нашего города ⁇ это люди старшего и пожилого возраста. Естественно, они страдают заболеваниями сустава и позвоночника. Также фактором, приводящим к развитию этих заболеваний, является избыточный вес, нарушение обмена веществ. Ну, Модно сейчас и популярно говорить о плохой экологии, это действительно не снимается со счетов. Поэтому действительно эти заболевания являются, можно сказать, бичом современного общества. Пациенты сталкиваются с проблемой необходимости длительного лечения этих заболеваний, поскольку они зарабатываются в течение многих лет. Часто, к сожалению, пациенты обращаются уже с далеко запущенными формами этих заболеваний что представляет определенные трудности в лечении. Из современных методов исследования не потеряли актуальности это рентгенографическое исследование, то есть рентгенограмма суставов. Из того, что не совсем доступно жителям желтых вод, но тем не менее уже все-таки более доступно, это методы компьютерной томографии, магнитно-резонансного томографа. К сожалению, в городе желтые воды нет этих методов исследования, но у нас налажены хорошие контакты с близлежащими клиниками, где эти исследования проводятся. Это и рядышком находятся города Александрия, Кривой Рог, Днепропетровск, где можно эти обследования сделать без существенной какой-то затяжки по времени. Методы очень информативны, на основании их уже ставится точный диагноз и, соответственно, корректируется лечение. Игорь Владимирович, расскажите, а в чем же преимущество этих методов исследования, в отличие, скажем, от государственных клиник, именно в Вашей клинике здоровья? Ну, действительно, то, о чем мы говорили, компьютерного томографа или магнитно-резонансного томографа в городе Желтой Воды нет вообще. То есть ни, ни в государственных, ни не в государственных клиниках. Приходится пациентам ездить в другие города за этим. К сожалению, на сегодняшний день. Будем надеяться, что, возможно, когда-нибудь появится томограф, но... Это дело завтрашнего дня, не сегодняшнего. А какие особенности методов лечения опорно-двигательного аппарата предлагаете вы в клинике здоровья? Не потеряли актуальность те методы лечения, которые применяются давно, то есть это медикаментозная терапия. Но все-таки большинство заболеваний опорно-двигательного аппарата не лечится только лишь таблетками или уколами, как привыкли большинство наших пациентов. Лечение этих заболеваний требует системного подхода и долгосрочного лечения. Из новых методов, которые применяются в нашей клинике, это метод плазмолифтинга, который последние годы приобрел свою актуальность. Метод плазмолифтинга – это лечение пациентов с заболеваниями опорно-двигательного аппарата и костно-мышечной системы с помощью собственной плазмы крови человека. Метод находит свое применение уже в последние два года, набирает все более широкое распространение. Основным преимуществом этого метода является то, что применяются ткани организма, плазма самого пациента. Метод не вызывает никаких осложнений аллергических проявлений. Метод позволяет улучшать обмен веществ в суставах, в лежащих тканях к суставам улучшает объем движения, улучшает питание тканей, трофику, кровообращение, снимает мышечное напряжение и в конечном итоге приводит к снятию воспаления, расширению объема движений в суставах. И пациенты ощущают хороший эффект от проводимой терапии. Одним из основных преимуществ этого метода является то, что он гипоаллергенный, потому что мы знаем, что уже многие лекарства вызывают привыкание, вызывают всевозможные побочные действия на организм в виде заболеваний там уже желудочно-кишечного тракта при длительном применении этих препаратов, то этот метод полностью лишен побочных эффектов. Противопоказанием единственным является, немного, вернее, противопоказаний есть. Это злокачественные заболевания у пациентов, заболевания крови и аллергия на гепарин. А как долго длится такой курс лечения и, в принципе, доступен ли он нашим желтоводцам? Курс лечения, как правило, занимает одну-две недели. Обычно, если мы говорим о болезнях крупных суставов и позвоночника, то на курс лечения делается 3-5 подобных процедур, которые связаны с взятием крови у человека, отделением жидкой части плазмы и введением в пораженные участие организма человека, то есть это суставы и околосуставные ткани. То есть одна-две недели, три-пять инъекций в среднем приходится. Ну и в принципе вопрос, с чего нужно начать. Для того, чтобы попасть к вам на прием в клинику здоровья, что нужно сделать нашим желтоводцам? Очень просто, нужно позвонить и записаться на прием. Телефоны известные, они есть и в рекламе на студии. Для желающих обратиться к нам можно повторить. Это городские телефоны 33542 56431. Стоимость курса лечения в среднем около, наверное, 500 гривен. Но если сравнивать эту сумму с медикаментами, которые часто пациенты тратят на свое лечение, еще и с ущербом для собственного организма, для других органов, то цены вполне сопоставимы. И тем более клинический эффект от применяемого метода он заметный, пациенты ощущают улучшение уже после двух-трех манипуляций.